Приветствую всех, с вами снова Сергей Яцин, экзорцист. И сегодня я хочу вам поведать такую историю, почему я не люблю свист. Дело в том, что люди часто свистят кого-то окликнуть. Ну, давайте посмотрим в саму эзотерическую, магическую суть данного свиста. Дело в том, что свист используется для призыва нечисти. Каким образом? Следующим образом это происходит. Ведьма идет на перекресток, берет два пальца, вставляет себе их в рот и начинает свистеть. Может быть, без пальцев. Ну, просто с пальцами, насколько я знаю всю эту тему, свист идет очень мощный. Свист производит именно, если взять перекресток, да, да и вообще в любых местах, хоть с двумя пальцами во рту, хоть без пальцев, просто напевать будете, посвистывать. Разрыв электромагнитного поля рядом с вами, то есть в пространстве, и образует портал, откуда приходят рогатые друзья, братья и товарищи. То есть фактически свист – это призыв нечисти с разрезанием электромагнитного поля, которое находится рядом с вами. Фактически вы делаете портал. Получается, свист – это идеальный инструмент для призыва темных сил. Так и созывались нечисти в древние времена, а когда человек сейчас просто ходит, посвистывает, потом начинают бегать различные сущности за ним и вокруг него. Вопрос: кто свистит, тот будет жить в нищете, в страдании, в горе. И у того, говорят, не будет денег. Я с этим полностью абсолютно согласен. Поэтому, кто свистел, прекращайте там всякой хренью заниматься. Лучше пойте, и будет все у вас хорошо и отлично. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Всем удачи, всем добра.